Вот пока я ищу Женю, смотрите, святая святых. Вот, значит, база отдыха, на которой я отдыхаю все время. С 2001 года, с 2010, каждое лето включительно. Вот, значит, в 11 был перерыв, потом 12, 13, 14, 15, 16 перерыв. И потом я уже тут каждый год. С переменным успехом. Ну, надеюсь, что в этом году будет с успехом. Вот здесь развалины корпуса. И здесь сделали в недавнем времени место для шашлыка. Ну, где-то с года с 15-го, наверное. Вот. Вон, видите, все сидят. Вот 17-й корпус, мой любимый, в котором я всегда помещался. О, Господи. Вот это я не люблю, извините. Так что простите. И сейчас еще поди меня забанят за это. Ну вот, площадка перед 17-м корпусом. Вот я там вообще люблю помещаться на 2-м этаже. Но на 1-м тоже хорошо. Но сейчас он уже который год закрыт. Но в 21-м году меня туда персонально пустили. И я там персонально пребывал. И как-то раз ночью сработала сигнализация. Она орала просто на всю Ивановскую. Я не знал, что с ней делать. Но никто и ухом не повел. Порала и перестала. Евгений? А Евгений не здесь. А, вон он спит. Он спит. Ну ладно, тогда что? Будить, не будить?